Ветер с моря целует мне волосы, мою кожу ласкает песок. Под мелодию милого голоса я сегодня засну на часок. Ты ведь рядом, и счастьем напоена, отдохнет пусть немного душа. Шумом ветра и волн успокоена, никуда в этот час не спеша. Я не верю, что есть наказание для наивных влюбленных сердец. Пусть не сбудутся все предсказания про любви неизбежный конец. Безмятежно ресницы прикроются, я сквозь них милый образ ловлю. Отдохнет пусть душа, успокоится. Я люблю, бесконечно люблю.